Всем привет! Сегодня я пикирую рассаду брокколи из поддонов в горшочки. Зеленые, специально купленные для этого, для рассады брокколи. Горшочки зеленые, как видите. Вот, но она у меня переросла, и я сначала думала, может быть, возможно, оставить ее здесь, но, видимо, мало земли. Ей уже здесь не очень комфортно, что видно по ее состоянию, поскольку она уже такая немножечко такая вялая. И поэтому я планирую ее рассадить. Возможно, какую-то часть я оставлю в горшке, потому что нет столько горшочков зеленых и ни к чему, а часть здесь. Кроме того, я еще подсыплю земли в перцы. Вот, видите, тут есть сколько расстояния. Вот, ну, нужно сказать, что, в общем-то, собственно, ничего такого сложного и какой-то особой технологии нет. Просто капусту можно заглублять максимально, как вам позволит горшочек, в который вы его сажаете. То есть, чем дольше, я постараюсь заглубить на всю длину горшочка. Почему? Потому что она уже очень длинный стебель имеет, он тонкий. Хотелось бы, чтобы она немножечко укоренилась. Вот. Я добавила воду, которую буду поливать после посадки рассады, немножко мела, для того, чтобы раскислить почву, потому что капуста любит не кислую почву. Вот. Кроме того, можно использовать, например, золу для этих целей, подмешав ее немножко в почву. Я в данном случае, поскольку собираюсь использовать тот же самый грунт и для перцев, поэтому я не стала ее сразу добавлять в почву, а решила добавить воду. Вот. Ну вот это, собственно, видите, все тонкости по брокколи. Вот, покажу, что же с перцем. Так, вот перец у меня в таком горшочке. Я специально срезала верх, чтобы он был мягкий. И, как вы видите, поскольку я его сажала туда, соответственно, осталось место для того, чтобы добавить почву. Специально, когда я сажала семена, их заглублять сильно нельзя, поэтому они были вот не на самой поверхности. Вот, смотрите, как это здорово можно сделать в таком горшочке. Просто подсыпать земли. Вот, приятно видеть вас у себя на канале. У меня есть еще недавно снятый ролик про теплую грядку, как я ее устраивала. Там очень все подробно и пошагово описано. Я вам рекомендую его посмотреть. И вообще в этом году я планирую много что попробовать из природного, органического, так называемого земледелия, основанного на том, чтобы не копать, не полоть. Это меня вообще устраивает, потому что я не сторонник и тяжелого труда на огороде. Вот. И тем более вообще ненавижу полоть. Поэтому меня очень устраивают вот эти методы, которые позволяют этого не делать. И кроме того, меня восхищает
подход, основанный на том, что вся биологическая масса, которая произрастает на огороде, она возвращается в почву, возвращается к земле. И я в этом вижу какой-то очень глубокий смысл, потому что, на мой взгляд, это очень бережное отношение к земле, это отношение, позволяющее возвращать ей ее ресурсы, ее плодородие и брать от нее только то, что необходимо, и давать нисколько не меньше, чем взяли. И это меня очень вдохновляет. Все. Буду рада видеть вас на моем канале. Подписывайтесь, чтобы видеть новые сюжеты. Всем пока. И не болейте.